Добрый день, гости моего канала, подписчики моего канала. С вами Олег Шаман. Хочу сделать небольшой обзор бензопилы «Союз», которую я приобрел. Причем ее за время работы, что она показала из себя, какие у ее плюсы, какие у ее минусы. Ну, начнем с того. Бензопила «Союз». Вот она, марка. Бензопила сама по себе неплохая, отличная бензопила. Вот. Шина удлиненная. Вот. Пилил я этой бензопилой порядка 50-60 кубов леса. Вот. То есть это пилю валежник. Вот. Показываю бурелом, который вот такой вот. То есть береза, осина. Сама по себе пила неплохая. Но пришлось в процессе работы выявить следующие недостатки. Цепь, которую я брал, была в комплекте с пилой. Но хватило буквально ее распилить. 2-3 бревна. И все. И она начала портачить. То есть цепь, если приобретаете, то берите сразу штилевскую цепь. Исключительная цепь. Так вот, штилевской цепью я вот спилил порядка 50 кубов. Сделал одну, всего лишь, обратите внимание, всего лишь одну заточку поправил напильником. Прямо в лесу. Слегка вот так вот. Вот эту вот цепь поправил. Вот. И работает превосходно, отлично. Вот какие опилочки показываю. Вот крупные опилки. Это, как говорится, производитель такую цепь поставил. Вот. Второй недостаток. Данная упорная дуга, с которой приходится работать. Вот показываю более вот здесь вот. Вот она. Получилось, что она обломилась буквально. Вот. Пришлось лечить прямо по ходу пьесы. В лесу выстрогал вставку деревянную, закрепил на 2 самореза. Следующий момент. Обратите внимание, вот у меня стоит бачок. Это уже мой косяк. Это мой косяк. Начала плохо идти смазка. Ну, есть хорошая русская пословица: скупой платит дважды. Так вот, я чуть-чуть не поплатился за это. Я заливал отработку для смазки цепи. У меня перестал функционировать, не стало подачи на пильную цепь. Вот. Прочистил здесь, естественно, вот открыл все, прочистил, эту крышку снял, где натяжка цепи, все, где тормоз стоит. Прочистил все каналы, продул, вытащил шланг заборный, который идет масляный, бачка, прочистил фильтр, продул. Маска стала идти, но плохо. Но я все подумал, что загубил насос. Вот. Ну а получилось что? Прежде чем разбирать, нужно... Вот сегодня приехал в лес, вот сейчас взял, залил вместо масла, слил весь шанкер из заливного бачка, куда заливается масло для отработки цепи. Вот. Налил туда бензин, прополоскал все, слил, опять налил пол бачка бензина и
поработала она у меня, ну, то есть поработал ей, вот. А до этого вот таким методом я пользовался. Вот видите, вывел за шлангочек, который идет снег. Прошу за качество съемки извинить. Вот эта шлангочка. И вот самотеком масло попадало на пильную цепь. Вот, открыл бачок, посмотрел, все, в бачке пусто. Залил масло. Сейчас куда с добром, пила работает. В запуске пила отличная, запускается прекрасно. Вот, еще что хорошо на многих пилах, вот здесь есть отверстие, вот отверстие показываю. Вот они. Для регулировки карбюратора. Это на партнере, вот, которым я до этого пользовался. Но там нужен специальный ключ, спецключик. Не отверткой, ничем приходилось пропилы делать. Здесь же стоят винты регулировки топлива в карбюраторе под отвертку, И прекрасно можешь ты отрегулировать, если есть навыки. Вот. Ну, я советую, кто не понимает в этом, лучше, ребята, не лезьте туда, а попросите того человека, который в этом деле, как говорится, соображает хорошо. И у вас не будет проблем. Ну, вот как бы в общих чертах вот такая пила. А в основном работает исключительно. Так что, ребята, я к чему это решил показать и снять? Не то, что я рекламирую эту пилу. Мне от этого никакого навара, ничего. Просто для того, чтобы которые люди столкнутся с такими вопросами, вот, чтобы не начали там снимать насос по поводу смазки. А вот таким образом. Лучше, если есть возможность, заливать чистое масло в этот, для смазки цепи. А по поводу цепи, тоже сразу не думайте, не гадайте, вот, берите фирменную штилевскую цепь, вот, и не будете знать горя. Самое главное, это не цеплять землю. Ну, если уж по гвоздям, то это вообще, вот. А так, все отлично, все прекрасно. Всего доброго, с вами был Олег Шаман с Южного Урала. Желаю всем добра, здоровья. Ну, а я продолжу свою работу. Вот вчера, между прочим, переделал прицеп. Это муравьевский прицеп, был муравьевский кузов. Вот он, с муравья кузов. Я его удлинил. Но так как возить дрова приходится, и навеска, то есть подвеска, это вся себя не оправдала. Поставил вот москвичевские рессоры. Вот уже загрузил маленько дров. Вот, поставил колеса жигулевские, классики. И на ось я взял, на ось. Правда, еще немножко не доделал. Крылья надо будет поставить, сделать. Но это сделаем. На ось я поставил трубу, то есть буровую штангу полсостенную. Я думаю, что будет терпеть и будет нормально. Ну, всего доброго еще раз. Всего вам добрых вам вибраций и удачи всем.